Султанка. Пастушковая птица крупных размеров, которая легко узнаваема благодаря сине-пурпурной окраске, длинным красноватым лапам и красному клюву с большой бляшкой на лбу того же цвета. Вид в основном оседлый, образует примерно 20 подвидов, распространенных в Южной Евразии, Африке и Океане. Европейский ареал расположен в западной части Средиземного моря, в России – Прикаспии. Селится во влажных зонах близ пресных и соленых водоемов, густых зарослях, тростника, камыша, по дельтам рек, морским заливам, каналам. Султанка – всеядная птица, довольно часто дополняет свой рацион за счет яиц и птенцов других птиц. Плавает редко, может нырять, взлетает неохотно.